Дорогие друзья, вот мы на маленькой таежной речке, Поинга называется. Снилось она мне все годы. Год тюрьмы и год лагеря. Вся эта зелень, все эти алмазные, вся эта алмазная чистоты вода, вся ее сладость. Вот она такая сладкая, что и невозможно, если начнешь пить, невозможно остановиться. Несколько лет я не был здесь. Каждый раз что-то меняется, но это не важно. Она, в принципе, остается той же самой рекой из снов, идеальной рекой. Что хочется сказать? Нам есть что терять. Вот. Но в отличие от тех, кто бьется за комфорт, за яхты, за отдых там в Куршавеле, что-то у них еще за власть, которую они равняют с деньгами, они похожи на персонажа из фильма, который говорит: я за машину родину продал. Наверное, помните такой советский фильм, там Бурков так говорит. Так вот, у них и не было родины, они взяли чужое и заразили воровством всех остальных. А нам есть что терять, нам есть что терять вот страну, реки. Завтра придешь, а здесь будет железная проволока. Это уже не будет та река из снов. Во сне нет колючей проволоки. Мы народное ополчение. Каждый имеем за собой малую часть Родины. Вот Владимир Васильевич, позапрошлым летом мы с ним ездили, прошлым летом мы с ним ездили на его родину искать могилу его прадеда и чудом нашли. Куньковщина в Брянской стороне. Там тоже, наверное, можно было много ему что сказать. И я хочу, чтобы вы оценили каждое его слово не просто как что-то сухое, а вот за каждым словом стоит что-то реальное. Вот за нами стоит Родина, и за нами стоит страна, которую мы обязаны сохранить и улучшить для наших детей. В отличие от тех, кто... В нашем ополчении нет любителей горных лыж, любителей позажигать Куршавеля, любителей снять Аврору, чтобы на ней провести какой-то день рождения. Посмотрите себе в душу, скажите, за что вы готовы пойти дальше, чем ваша жизнь? Вот мое все, вот оно, родное. Здесь я провел детство, здесь я вырос. Здесь научился ходить в тайге без антикомарина, никогда его не пробовал. Попробуйте сами тоже вот в такое время прийти в тайгу. Вот они облепляют все, тем не менее, возвращение домой в деревню, оно тоже было таким же сладким, невообразимо удивительным, когда ты еще здесь рыбы поймал, когда тебя там ждут. Нас впереди ждет победа, где наши дети скажут нам спасибо за то, что вы прошли. Это будет через сверхусилие, через, может быть, не могу. Сегодня нам надо собрать тех ребят, которые сегодня бьются на улицах. Сегодня нам надо пригласить наших женщин, которые могут помочь нам. Сегодня нам нужны все,
кто родину не продал, кто готов за нее, ну, может быть, это высокие слова, но отдать свою жизнь. Потому что на войне вот так вот такой выбор стоит. Вот я готов, чтобы вот никогда здесь не была нога оккупанта, никогда здесь эти мрази, мародеры что-то не выстроили. Готов отдать свою жизнь, чтобы дети наши здесь были, скажем так, и видели всю красоту неописуемую. Сейчас мы проплывем немножечко на лодке, покажем ее. Здесь ловится, не знаю, щука, хариус. Сейчас я вот пойду наловлю немножечко. Коми-земля, это вообще земля, ком-му, это земля хариусов. То есть вот у графины сюда двинулись и нарекли эту землю по названию рыб, которые здесь есть. Вот. Это не земля яхт, не земля нефти, хотя сюда ползут всякие виксельберги. Это земля, которая кормила, питала, согревала, убаюкивала, как колыбель, многих тысячелетия. Для того, чтобы мы каждый как зерно вот легли в нашу землю, чтобы дать еще какой-то плод. Сегодня нашим плодом должно быть государство, русское государство. Государство, где есть взаимопомощь, взаимовыручка. Вот я приехал в деревню, нужно было спросить какую-то железяку, зашел к знакомому, он тебе насует там мешок картошки, не знаю, 3 литра молока, все что угодно, еще отнекиваешься, отпихиваешься. Все это, конечно, не за деньги. Даже если ты за деньги задумаешь что-то, вот, даже сказать, это будет смертельная обида. Вот она, взаимопомощь, она сохранилась. Мы вот раньше все жили так. Вы попробуйте посмотреть. Сегодня вот ребята бьются скажем так, с нелегальной иммиграцией. И с трудом собирают, потому что взаимопомощь в городах уже утрачена. Ну, кроме еще взаимопомощи и поддержки, должна быть и, скажем так, ответственность. Ответственность за то, что ты хочешь сохранить для своих детей. Вот я в самые тяжелые времена, вот мне просто снилась эта река в тюрьме. Как я по ней плыву, мой покойный отец плывет за мной, тоже во сне моем. И я понимаю, что нет смерти. И что вот эта река, она есть в вечности. Если я вот что-то сделаю не так, то я не буду по ней плыть и никого не защищу. А вот это чувство защищенности, когда ты казалось бы, в стесненных состоянии, и тем не менее ощущаешь это тепло невидимое сзади. Вот оно грело меня и греет всю жизнь. Поэтому, дорогие мои, смерти нет. Если только вы сами не купите ее ценой того, что продали свою душу. Не продавайте свою русскую душу. Сберегите ее. Сберечь ее можно только одним способом. Защитив то, что у нас пытаются отнять. Вот это все страну и народ пытаются сегодня отнять у нас. Нам нужно свое государство, и нам нужно его строить на тех принципах, которые мы изложили. Здесь, наверное, не место их излагать. Тем не менее, пусть не думают, что мы там такое уж село не асфальтированное, такие вот, как бы, от сахи. Да, саха нам не чужда, но тем не менее, самые умные мысли рождаются в труде, в постоянном, может быть, даже через сверхусилие труде ежедневном, ежечасном, благодатном труде. Поэтому нам предстоит труд по защите нашей страны. Спасибо тем, кто все это понимает. Хотелось бы встретиться здесь уже еще раз с самыми нашими ребятами, которые понимают все. Ну, с Богом, поплыли мы.
Хариус на мушку. Мушка сделана не из там тропических птичек, а из человеческого волоса. Ну вот он, хариус, по названию которого ком, названа и наша земля, Коми-Му, земля хариусов. Такой вот он красавец, брусковатый. Это небольшой, только что пойманный. Вот. Ну вот так вот люди называли свои земли. И видно, как сказать, вот племена, которые здесь жили, они уже больше уделяли внимание именно этой рыбе. Такая красивая она, удивительная, живет только в чистых местах. Хариус, на мой взгляд, самая вкусная рыба из тех, что есть. Вон, кстати, сова пролетела. Она вкуснее. Да, вкуснее все, что сам добываешь, вот своим собственным трудом. Не выращенное там в Норвегии где-то. Сейчас все думают, что вот изобилие какое-то. А если посмотреть, что это изобилие выращено химической отравой на каких-то фермах, так сказать, которые, ну не знаю, просто откормочных, то есть это не рыба, это она в себе несет этот отпечаток. А вот здесь вот в свободной реке, свободная рыба, чистая, любит только чистую воду. Чего и вам желаю. И, как сказать, для рыбака, конечно, важно прокормить своих. Вот. Так же, как, наверное, для крестьянина важно прокормить семью. И так же, как для нас будет важно прокормить самих себя. Прокормить самих себя — это и защитить самих себя, и приумножить самих себя. Потому что народ — это те, кто родились. Те, кто получили продолжение, скажем, вот жизни на этой земле. Говорится же, что лекарство, оно рядом с тобой. Вот здесь, вот это мое лекарство. Вот это лекарство от, скажем, от городской суеты, от мыслей каких-то затмевающихся в политике. Посмотрите, здесь нету людей с дредами, здесь нету горнолыжников, здесь нету людей чего-то таком выконючивающихся там с Чечней, что там мутящих и так далее. Нету их здесь. Здесь есть только те, кто здесь может жить, настоящие, реальные люди. Так вот, Народный фронт и Народное ополчение, мы название свое взяли народное не потому, что хотим как-то, ну, может быть, скажем так, повлиять на людей, а потому что мы отсюда, вот сами мы отсюда. И если, ну, не мы народ, то кто же еще? Вот это наша родина. Я не хочу, чтобы здесь добывали Виксельберги всякие, нефти превращали в марсианские пустыни такие реки. А в моей стране вот это происходит. Я не хочу, чтобы той нефть, которую они вот добыли, они всех присадили на воровство. Мы зашли в сельский магазин, там есть много чего по сравнению, может быть, с советскими временами. Но с другой стороны, никто не работает. Получается, люди потихонечку пилят бюджетик, нефтяные деньги и соучаствуют в этом. Тот, кто продал, так сказать, продался этим политикам, тот продал родину. Не продавайтесь им. Вот это изобилие, это все пыль в глаза. Реально, если посмотреть то, что мы там произвели из этого ассортимента в магазине, это минимум. Ну хорошо, хлеб там есть. Хлеб еще и то выкидывают в Краснодарском крае. Да в какие времена выкидывали хлеб? Потому что он не выгоден. Вернемся мы к нормальной, настоящей жизни, вернемся вот к тому, чтобы сами себя кормить, сами себя защищать. Нет ни одного другого народа, выдержавшего такую оккупацию. Все, кто подвергся этой оккупации,
растоптаны, разломлены. А мы выстояли, вот в этом мы лучшие, понимаете? Не то чтобы над кем-то, а просто в том, что до сердцевины нашей нельзя добраться, она вот здесь. Они пытаются нас убить, сломать, искорежить, а секрета нашего не знают. Вот. Ладно, пойду я дальше ловить рыбу. Спасибо. На червях харился.